птичий год, весна, прилет, пролет, отлет. Весну открывают птицы, но велика наша родина, и в разных ее краях открывают весну разные птицы. Под Москвой, Ленинградом, на Украине первыми прилетает белоносый грач. На севере – серая ворона, в Сибири – галка. Чуть появятся первые проталинки, уже тут как тут чибис, скворец и жаворонок. А растопит солнце лед на реках, глядь, на полыньях уже сидят утки по берегам, суетятся белые трясогузки, в небе звонко торжественно трубят лебеди, гогочут гуси, вьются над водой чайки. Шумными стаями перелетных наполняются воды, леса, степи. Одни птицы остаются здесь, эти здесь и сами родились, здесь будут и детей выводить. Другие летят дальше, на север. Это пролетные, они там родились и гнездятся. И в это же время идет отлет от нас. Подорожники, чечетки, чижи, снегири, свиристели, белая полярная сова. Только на зиму к нам прилетали. Теперь спешат домой, на север. Там тоже потеплело, опять можно жить. Даже вороны, которые были у нас зимой, не наши вороны, а северные, они отлетают, с юга прилетели наши. Но мы этого даже и не замечаем, потому что весь год все наши вороны серы. Прилет идет не как попало, а в строгом порядке. Первыми к нам весной прилетают те птицы, что улетали от нас последними осенью. Последними те, что улетали первыми. Птички, которые собирают на земле зерна или клюют почки, зяблики, щеглы, коноплянки, прилетают раньше. Мухоловки, горехвостки, ласточки, козадои, стрижи ждут, когда вылетят мухи, комары, бабочки. Всем в глаза бросилась бы на голой земле в голом лесу золотая иволга, желтая трясогузка, яркие разноцветные щурки, сизоворонка, чеканчики, если бы они явились, когда еще у нас ни травы на земле, ни листьев на деревьях. Они прилетят, когда солнечные зайчики заиграют в траве и листве, когда яркий свет сделает их яркое цветное оперение не таким заметным. И воздушные дороги у разных перелетных разные. Одни стаи тянут из года в год, из поколения в поколение вдоль морских берегов, другие над реками, третьи по лесам, полям и перелескам. Тянут из года в год одинаково, как по ниточке, и ни одна стая даже ночью не собьется со своего пути, разве только попадет в густой туман или бурей занесет ее в сторону. Выстраиваются птицы в пути по-разному, треугольником строятся в полете журавли. Некоторые кулики летят редкой цепочкой, гуси вытягиваются длинной вожжой, а лесные мелкие птахи просто кучкой, а в кучке то и дело все меняются местами. А что в это время делают те птицы, которые и не улетали от нас на зиму? Ворон, сорока, сойка, воробей, рябчик, тетерев, глухарь, филин и многие другие давно уже встретили весну, радуются ей кто как может. Куропатки, синицы, чижи жили зимой дружными стаями, а пришла весна и дружба врозь, живут парочками, а тетерева и глухари даже поодиночке. Каждая самочка отдельно и каждый самец сам по себе. Птичий год – весна. Песни, пляски, игры. Весной птицам настает время петь, и они поют до половины лета, пока не вырастут их птенцы. Кто не умеет петь, кричит. Сильноголосые журавли курлыкают по зорям так громко, что их слышно за несколько километров. Лебеди, пролетая в поднебесье, трубят оттуда, будто в большие звонкие трубы. Страшно ухает в ночи филин, и жутко нечеловеческим голосом хохочут большие совы-неясыти. А маленькая сова-сплюшка выговаривает нежным голосом: «Сплю, сплю». Лесной голубь Витютень густо воркует: «На дубу сижу, Витютень, на дубу сижу, Витютень». И вдруг взовьется, как в ладоши, звонко захлопает крыльями. Громкие звуки умудряются издавать даже те птицы, у которых голос слаб и не певуч, даже совсем безголосые. Аист резко трещит двумя половинками своего длинного клюва, как трещотка трещит. Дятел носом об сухой стук звонко выбивает барабанную дробь. Рыжая выпь
ткнет нос в воду, дунет в него. Получается у нее громкий рев. А бекас, залетев в высоту, мчится оттуда вниз головой, и ветер играет перышками его хвоста, и слышится, будто барашек блеет в вышине. Некоторые птицы пляшут, весь раздувшись, как индюк, хвост подставив, торчком и распушив усы, важно расхаживает вокруг своей самки тяжелый дрофич. И вдруг начнет семенить ногами, приплясывать, кружиться на месте и подпрыгивать, хоть неуклюжий, а танец. Пляшут, собравшись в круг, долгоногие журавли, выкидывают присмешные коленца. Пляшут в воздухе сокола, то взмоют под облака, то падают вниз, перекувыркиваются через голову. И общие игры есть у птиц. Соберутся у воды куличики турухтаны, все с пышными цветными воротниками из перьев. Двух одинаковых не увидишь. Черный, желтый, рыжий, коричневый, пестрый. У каждого свой цвет. И вот начинают, угрожая клювами, наступают друг на друга. Как щитами прикрываются воротниками. Пригибаются к земле, кружатся, подскакивают, отскакивают, перескакивают друг через друга. Издали подумаешь, тут сошлись на битву большие яркие цветы. Но грозная битва не страшна. Дерутся нарочно. Это только игра. Клювики-то у турухтанов мягковаты, ударишь, они и погнутся. Другое дело тетерева-косачи. Их така на лесных полянках настоящие бои. Звонко бормочут, сердито чуфыкают, пружат упругие крылья. Нос к носу, голова к земле, красные брови налились кровью. И вдруг оба разом подскочат. Грудью ударяются в воздухе, бьют друг друга крыльями, крепкими клювами, пух летит, перья, кровь брызжет. Нередко сильно покалеченному улетает побежденный с поля битвы. Птицы-самочки ни в боях, ни в играх, ни в плясках не участвуют. Они и не поют. У них другие заботы.